Привіт! Мене звати Паша Євчук і сьогодні ми йдемо на відкритий мікрофон фан-барбанка. На черговий відкритий мікрофон від стендап Київ. Я, мабуть, знову ж таки буду ведучим, якщо мені довірять. Привет, привет. Я ты готовишься? Неплохо читаю, да, пытаюсь запомнить. Хорошо, не намешай. не мешаю. Эй, братва! Я опять здесь, и ты тут. Да, божечки, здоровье. Дядя Здорово, начальник. Здорово. Что, а сегодня будет движуха? Людей тут очень мало забронировали. Забронировали? За что... На самом да. деле, подавился, я подавился, ну, как раз за раконники до хрена. Я думаю, сегодня будет такая в собственном соку Тем более, сейчас такие контингенты, и где Такие неадекватные, ну, сыние. Не, не, для стендапа, скажем так, ну, да. да. Це авторське право. Якщо хтось то прочитає мою шутку, я заявлю на тобі. Повіситься. <реш> Ми зараз пан банка. і я буду вести відкритий мікрофон. друге. для мене це неочікуваність, але мені сподобалось першого разу, тому я продовжу. Біля мене сидить Єгор Шатайло. Резидент клубу Time. в них завтра вечірка, і я всім раджу піти. Нік коли я на монтіру вже вже ніхто не буде бачити, подумає типу, а надо було піти. Просто слідкуйте за афішами. Завтра у стендап стендаптайма в Нікки-Холі вечірка, я обов'язково до них прийду. І я сьогодні помітив, що зареєструвались на відкритий мікрофон тільки стендап-тайм. Стендап-тайм, Льоша Ральніков і точно якісь раховані. чуваки? Ще нефракціонні чуваки. Два Там... двоє. Так, да, як, як депутати, для не від фракції. Не фракційні стендапери, які будуть виступати, цього відкритого мікрофона. Вы ж проверяете матеріал, правильно? Да, проверяю матеріал, потому что надо завтра самое сочное дать. И... Ты ж бачиш, що сьогодні не так багато людей прийшло, як завжди в банку приходить. Можливо через те, що не хочуть вас слухати, а хочет свижем почути завтра. Такой вопрос. Да. Если вообще людей не будут, будете проводить стандарт? Ну да. Как это вообще? А не? нет? Все может быть, сейчас половина отсюда уйдет. Потому ну, что есть люди, я тут знаю некоторые, которые приходят, выпил, закусил, чуть-чуть посидел и ушел. Сейчас навалится сюда куча стендап комедиантов. Є, Ми, ну, пол, стендап комедианта это одно. Не, якщо, я, я не знаю, треба админша вызванить. Якщо у нас заброньовано, то напевно треба провести. Нам пофиг на кого читать, і, им головне перевірити материал. Охоронку, <зв>. де... да. Де... да. Охранник попросив їх встань, бо був за питання. Вони, вони сказали, що ніяк написано не було. Вони сіли і вони вже зробили замовлення. Вони не збираються вставати. Запровождений сотрудникам, ліба бізнес. Сьогодні в завтра, і Я тебе так скажу Мы придем еще Вы узнаете Главное забудьте плачь Поделись Ты ничего не узнаешь Я тебе честно скажу Я не знаю я, ну, не а мало. Очень Как вы знаете часто про Винницу Кажут, что это здоровенное село Там живут одни алкаши и наркоманы Вот Сейчас у нас есть фонтан не скажу, по пятницам цей фонтан не фонтан, потому что собираются все алкаши наркоманы, собственно, и бухают. Так вот, мне довелось быть этим культурным проминчиком на небосхиле украинской деградации. А, я хотел поговорить с вами на самом деле о том, что вот когда ты в зале занимаешься, и тебе подходит очень худой тип и говорит, чувак, ты неправильно делаешь. Просто где твой результат, чувак, как бы, ты весишь килограмм 40, мы с тобой одним весом занимаемся. Просто я делаю, ну, не знаю, задние дельты, а ты становлю. Это очень хорошая шутка, просто вы в зал не ходите. Поэтому неудивительно. Да ладно, хорошая шутка. Да ладно, что, не нравится? Как тебя зовут? Давай давай понагружаем Хеклера. Спасибо, спасибо. Парень есть Ну ладно. Этот. Короче, я, я, я шучу, да ладно, ну тяжело, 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 когда материала нету. А. Я считаю, что вы комика стыковиха можно обнимать на первом месте. Надо посмотреть. Короче, меня больше всего узнали песен. Я думаю, что вы замечали. У меня просто есть одна такая вот. Мужики, которые жрут сейчас стероиды. До того, как жали стероиды, они были женщинами. Вот многие играют. Мужики, кто играет в игры? Только честно. Playstation, там, World of Tanks. Вот, да, да. Я думаю, что можно было как раз этим обыграть. То, что ну, посвятить эти игры в честь девушек. Например, перед тем, как запускается игра, нужно вбить там имя Анечка, например. Все, дальше ты 4 часа рубишься в World of Tanks в честь Анечки. Все, Анечка, я посвящаю эту игру тебе, малышка, <плес> Да, или, или, например, там, а, не знаю, все, там, а, малыш, я выкурил эту сигарету в честь тебя, сварил это яйцо в честь тебя, выпил с друзьями бутылку водки в честь тебя. Все в честь тебя. Я как проминвестбанк, беру деньги под 5%. 5% вероятности, что я их верну. Знаете, деньги любят счет, и счет всегда в мою пользу. Слабенько было, зафигковато. Знаете, девушки проводят очень много времени в душе. В основном это потому, что в душе я. Своей, своей первой девушке я написал признание в любви краской на асфальте. Сам я родом из села Минжинского, и именно так в селе Минжинском впервые появился асфальт. Решил посвятить девушке стих. Сложнее всего было найти священника. Священника, который рифмует. Вы знаете, мой день сегодня сделал один мужик. Я шел по улице, и он, значит, топтался в луже. Абсолютно серьезно. Выбрал одну лужу, самую круглую, такую глубокую. Там было немного воды. Ну, все когда-то выбирали лужи, вы знаете. Вот, он в ней мыл свои, свои туфли, он мыл в ней, топтался. И вы знаете, он был дико похож на голубя. Ээ... в основном, потому что делал вот так вот, знаете. Вот. Вот, он, очень был похож на голубя. Вот, ну, я не сдержался, я кинул ему семок, реально, просто машинально кинул ему семок. Вот. мужик... Рано, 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 р... рано, мы уже репетировали, рано, рано в общем, я кинул ему семок. Мужик реально взбучился, я думал, он мне сейчас врежет, сейчас точно врежет. Но ничего, я махнул ногой, он улетел. Все нормально. Вот теперь, теперь. В общем. Э, в общем, у меня есть девушка. И. Ого! Да ты врешь! Я думал, у тебя их две. Э, спасибо, спасибо, воображаемый зритель, у которого первая фраза всегда не всерьез. Да, у меня есть девушка, и мы э, поссорились. Она сегодня обиделась на меня э, только потому, что мы поспорили с ней, какая музыка играет в панде кунг -фу. И когда я угадал, я отпраздновал этим, подбежав к ней и э, просто сделав типа «Ха-ха, кушать подано, граф отца Сабула! И э, начал И знаете, у нее было такое выражение лица, вот не, необычное, типа, я слишком устала от твоего дерьма, Леша. Нет, это было больше злобы. Я понял почему. Она в этот момент говорила с мамой по скайпу. Вы знаете, что секс со стендапером как бы передает его юмор? Чувствовали? У меня просто никогда не было секса со стендаперами. <с> подкатывает. В детстве я жил, короче, на таком районе, где вот, ну, в каждом доме, доме по пять барык, все бухают на стадионе. И это вот были те ребята, когда к ним вот, ты подходишь на стадионе, не пьют, ты подходишь к ребятам и говоришь, ребята, а чего у Ван Гога нет уха? Ну, из задних рядов, такие, на картонах, ребята говорят, клян, клян, Ван Гог это тот, который с Тайсоном дрался. Ладно.

Что ты думаешь по людям, ну если сегодня будут? Сидел. Вот я бы они в ясными. На самом не деле, деле, ну, выплат ну, высочай, правильно, что, ну, на стендапах, он пьянич. Надо было раньше среагировать как бы людям. То есть не, не стоило бы даже вызывать охрану, если бы улыбался. Почувствовали, що вони якби лішні і мешають не тільки администрации, как бы людям, то вони бы ушли одразу і безвозвратно, тому що тут ніхто не рад. Вивели просто трьох трьох п'яних людей. Вони просто були неадекватні. Я не розумію, для чого приходити неадекватним людям на відкритий мікрофон. Вони бачили, що заброньований столик. Конфлікт почався через те, що вони не хотіли вставати, бо вже зробили замовлення, а столик був заброньований. І через нерозуміння. Знаете, только в Украине сначала могут биться, а потом мириться. А сейчас они разом за моей спиной, разом за моей спиною пьют каву. Потом они бухать будут, а через рік другий он уже детей будет хрестить у дяди Миши. Вот такие у нас люди. Слушайте, вы замечали, когда у нас что-то болит, нам не нужно мнение врачей на этот счет. Но главное, чтобы кто-то из друзей сказал, чувак, у меня такое было, все пройдет все пройдет, серьезно. Но особенно тебя это успокаивает, когда однажды этот друг тебе уже это говорил, и вот реально оно прошло через пару дней. Серьезно, тебя это так успокаивает. А если вот он в точности описывает симптомы, так это прям пиздец, серьезно. Вот типа, вот когда ты ходишь, не болит. Когда прыгаешь, бегаешь, тоже не болит. А вот когда резко встаешь, прям жмет пиздец. Да, да, да. Есть, чувак, все пройдет, все пройдет. Это максимум. Это максимум воспаление суставов, и после этого прямо вот даже перестает болеть, серьезно. Мне кажется, что мы так сильно доверяем своим друзьям, что даже вот если мы придем после этого к врачу, и он нам поставит другой диагноз, мы его просто пошлем нахрен, серьезно. Типа, доктор, вы, вы, вы серьезно, да? У меня воспаление суставов, кто вам это сказал? Люди, блядь, которые знают и разбираются в этом, понимаете? Объясняю, что такое road movie. Я слышу такая тишина. Road movie — это когда чувак с точки А в точку Б он отправляется, и у него куча, понимаете, у него приключения, путешествия, он получает новых попутчиков, он получает, может быть, возлюбленную. И у него в конце в пути в назначения всегда какая-то цель стать известным или там начать новую жизнь, забыть прошлое. Это road movie. Вот. И у него какая-то цель всегда. Вот у меня было точно так же, только очень херово. Я отправлялся с Киева в Бровары. И... И это было ужасно, потому что очень херовый задел для Road Movie. Нет, я, я уже вижу аннотацию. Простой парень Егор отправляется с Киева в Бровары, и он еще не подозревает, как обычное путешествие с Киева в Бровары обернется для него обычным путешествием с Киева в Бровары. <плёк> и, и... его спрашивают, его спрашивают, Егор, зачем тебе в Бровары? Что ты хочешь? Ты хочешь замять прошлое? Что? Какая цель? Я сказал бы, мне нужно покормить кота. Родители уехали. И я приехал я приехал в Бровары и знаете, когда тебя дома долго нет, твой, твой кот начинает творить всякую херню. Знаете, что мой, мой котяра отворил? Я прихожу, а он, короче, перевернул вазон и убил проститутку! А, представляете, он шкодник. Как он мог перекинуть! Как он мог перекинуть этот вазон? Он же такой тяжелый! Сьогодні був складний відкритий мікрофон. Заходило далеко не все, дуже важкий залбу. Коміки не підготовлені були до відкритого мікрофону. Відкритий мікрофон для того, щоб перевіряти матеріал. Але щоб перевірити матеріал, треба вивчити матеріал. Потрібно бути впевнений в матеріалі, якось хоча б сам впевнений був. Так, ти перевіряєш, але від твоєї подачі залежить, чи зайде матеріал чи ні. Досвідчені коміки, досвідчені стендап-коміки робили прості помилки. Шаблоні початковим комікам, і це смішило інших коміків. Дуже не подобається, коли досвідчені коміки просять зал похлопати. Так, я розумію, важкий зал був. так, Треба було якось їх розогрівати, але можна розігрівати по-іншому. Можна розігрівати, як мінімум, жартами, можна розігрівати інтерактив, можна імпровізацію. Це не просто. Просто найлегший спосіб це попросити похлопати. А зустрінемось завтра на вечірці в Стендап Тайм. p e